«Динамо Казань» – одна из немногих команд в этом сезоне и в западной, да и восточной группе, которая может составить конкуренцию московскому «Динамо». Несколько вопросов мы задали главному тренеру команды Андрею Стуку. Андрей Владимирович, здравствуйте. С каким настроением команда подошла к кубку? Спасибо за приятные слова, что мы можем составить конкуренцию «Динамо» в Москве в этом году. И хотелось бы составить конкуренцию не только «Динамо» в Москве, и вообще многим клубам в нашем чемпионате. Команда с хорошим настроением приехала сюда на Кубок России, а вернее не приехала, мы уже давно здесь готовимся в Москве к Кубку. Проблема у нас только одна, это с составом 14 игроков. Всего не очень хорошо мы поработали в межсезонье, провели селекционную работу. Надеюсь, что еще мы это положение исправим ближе к чемпионату. То есть еще есть какие-то планы, каких-то игроков будете привлекать, да? У нас есть желание привлечь некоторых игроков, и мы работаем в этом направлении, ведем переговоры и со шведскими игроками, и игроками здесь у нас в России. Так что надеюсь, что будут какие-то изменения к началу чемпионата. По изменению в составах, вот 4 шведа уехали перед этим сезоном, да, и вы взяли 2 финнов. Что лучше, 2 финна или 4 шведа? 2 финна пока оправдывают себя, приобретение 2 финнов оправдывает себя. Очень хорошие ребята, они талантливые, они настоящие профессионалы, и уровень мастерства их очень высок. Поэтому мы очень довольны. Я говорю, будем работать, еще постараемся к ним. Жаль, что такого уровня мастерства в Финляндии больше нет игроков. Всех лучших взяли бы только финнов. То есть вот Нильсон, знаменитый, которого так ждали в России, не оправдал своих надежд? Я бы не хотел на эту тему говорить. Раз мы взяли впервые бронзовые медали, и причем Нильсон у нас был одним из основных игроков, так что говорить о том, что он не оправдал надежды, не хотелось бы об этом говорить. Вы затронули тему, что взяли бронзовые медали, да, впервые за несколько лет. Скажите, пожалуйста, после этого отношение к хоккею с мячом в Казани как-то изменилось в лучшую сторону? То, что не ухудшилось отношение к хоккею с мячом, это точно, это уже радует. Интерес есть, и зрительский интерес, и интерес руководства клуба, и руководства республики, это уже радует. И зрителей в этом году добавилось на трибуне. Надеюсь, что в этом году эта тенденция продолжится, и интерес будет еще больше. Кризис, который начался в том сезоне, незамедлительно продолжается в нашей стране, да, некоторые команды закрываются. Ваша команда, как с финансовой точки зрения? У нас проблемы есть, там кое-какие небольшие, конечно. А так, в принципе, ситуация стабильная. Зарплата у нас все вовремя, и там есть кое-какие нюансы по контрактам у ребят. Но я надеюсь, что наше руководство это все выполнит, и она обязуется это выполнить до начала сезона. Давайте еще немного о задачах. Есть уже какие-то там места, не ниже 3-го, наверное, точно, да, но за 1-е будете бороться? Как, бороться надо за самые высокие места, любой команде, любому тренеру, да и в любом виде спорта. А вот так, чтобы сказать, что мы будем бороться и выиграем какие-то золотые медали, конечно, не знаю, ни один тренер не скажет, но биться будем. Но сегодня вы уже видели, да, «Динамо Москва». На ваш взгляд, есть у них слабые места? Да, слабые места есть у любой команды, тем более сейчас в начале сезона первые игры показывают. Есть слабые места, но не хотелось бы просто об этом сейчас «Динамо Москву» раскладывать и говорить об этом, потому что это начало сезона, давайте поближе к сезону посмотрим, что они будут из себя представлять, команда. А проблемы, я говорю, есть и у «Динамо Москвы», и у нас, и у Родины Киров, у всех есть. Начало сезона все-таки люди вышли с коробки, многие команды. «Динамо Москва» тоже там не так много было на большом. Одну товарищескую игру сыграла, все. И скажите, пожалуйста, ваше отношение к тому, что отменили чемпионат мира по хоккею с мячом в этом году, как это может отразиться вообще на хоккее, на развитии его? Да, я думаю, в этом ничего страшного нет, все-таки это связано с экономической ситуацией, то есть шведы отказались проводить чемпионат мира в подгруппе «Б», насколько я знаю. Но я думаю, вместо чемпионата мира будут какие-то турниры другие. Это и в Финляндии планируются турниры, и, может, правительство Советской России. Ничего страшного нету. Была такая практика проводить чемпионат мира 1 раз в 2 года. Ничего в этом такого проблематичного не вижу. То есть хоккей не потеряет в этом? Да нет, конечно, не думаю.
Спасибо большое вам, Может, удачи. на Олимпиаду залезть.